французским языком произошла какая-то невероятная стагнация. То есть вот есть у вас определенный уровень уже в языке. Я, например, на французском языке работаю, пишу свою диссертацию, как-то постоянно общаюсь с людьми. И очень сложно сейчас преодолеть вот этот вот застоявшийся уровень, который у меня уже есть. То есть ты можешь спокойно поддерживать разговор, вообще неважно на какую тему. Ты знаешь уже грамматику, и тебе очень сложно вот вырваться на уровень выше. То есть, что я хочу сказать? Например, сейчас на моем уровне все еще остались какие-то слова, какой-то пласт, лексический пласт, который я не знаю. И слова из этого лексического пласта, скорее всего, мне никогда в жизни не встретятся. И вероятность того, что мне придется их использовать, просто крайне мала. Не знаю, какой пример привести, например, виды каких-то насекомых, или растений, или деревьев, или какие-то неведомые французские соусы. Я знаю, что, скорее всего, мне не обязательно знать эти слова, и поэтому они остаются в стороне, и выучить я их никак не могу. Тем не менее, я все-таки уверена, что вот если ты не знаешь даже какие-то мелочи в языке, ты все равно не можешь сказать, что ты язык полностью вот освоил, и ты на нем разговариваешь как билингв. Потому что вчера, когда я ехала в метро и взяла какую-то газету, начала ее читать, я вижу, что 4 слова попались, которые я совершенно не знаю. Да, слова эти были из серии сорт какой-то липы, какие-то оттенки красного вина. Но, тем не менее, чувствовала себя все равно некомфортно. И у меня было угрызение совести, что слова я эти-то не знаю. Нужно найти какой-то способ, чтобы преодолеть вот этот вот застой, когда ты не можешь уровень своего языка развивать дальше. То есть ты прошел все вот эти вот уже базы, в общем, нужно просто как-то улучшать свой уровень постоянно. К теме разговора про языки. На днях я встретилась со своим хорошим французским другом, с которым мы познакомились очень банально, через сайт iTalki. Это было год назад, когда я во Франции на тот момент пребывала буквально несколько месяцев. И я очень активно искала какую-то языковую практику, чтобы улучшить именно мой разговорный французский язык, потому что я очень стеснялась на тот момент, на самом деле, разговаривать, и чувствовала себя просто отвратительно из-за этой причины. И чувствовала себя отвратительно по этой причине. А мой французский друг, он мне написал и предложил встретиться, и я на самом деле как-то очень скептично вначале приняла его предложение. Но потом, встретившись, я просто поняла, насколько человек он интересный, насколько он открыт именно русской культуре и насколько ему интересны русские люди. После этого мы начали даже как-то совместно делать проекты вместе, и наш последний проект, например, касался франко-русских отношений, то есть мы даже с ним написали статью, были приглашены в посольство России во Франции и также встретились с заместителем посла России во Франции. Сейчас мой французский друг приехал в Париж буквально на несколько дней, потому что сейчас он учится в Милане. И я так подумала, что человеку, который просто безукоризненно владеет английским языком, который прекрасно разговаривает на итальянском и который к тому же собирается в скором времени учить русский язык, было бы неплохо задать вопросы, связанные с изучением, вообще неважно какого языка. Думаю, наверное, это будет полезно всем тем, кто сталкивается с проблемой изучения иностранных языков. Salut mes amis. Bonjour. C'est mon ami qui s'appelle Alexis. Alexis, est-ce que tu peux te présenter juste en 2 mots? Qu'est-ce que tu fais? Voilà, comment tu t'appelles? Moi c'est Alexis, je suis parisien et j'ai toujours vécu à Paris, mais depuis 3 ans je vis à Milan pour mes études à l'université Bocconi. L'année prochaine je vais en master à Paris et dans la master qui donne la possibilité de partir en échange en Pologne et en Russie. Et du coup, je compte prendre une année de césure pour bosser le russe en tant que langue principale. D'accord. Et qu'est-ce que tu peux conseiller peut-être aux gens qui veulent vraiment apprendre le français plus vite que possible? Je pense que pour le français particulièrement, ce qui est vraiment important, c'est de pouvoir essayer d'un moment ou un autre de venir en France
bon, en tout cas dans un pays francophone, comme peut-être la Belgique, où c'est un peu moins cher que la France, ou alors bon, la Suisse c'est quand même plus cher, mais essayer vraiment de venir en France, ou alors en tout cas, un peu comme j'ai essayé de faire, communiquer avec des gens, je sais pas, par Skype, faire des échanges de langue par rapport à ça, c'est extrêmement important parce que en plus les Français, comme je pense aussi les Russes, jugent énormément sur l'accent qu'on a. Et si on apprend avec un mauvais accent, si on apprend avec un professeur qui est russe, qui n'a pas un bon accent en français, vous allez développer un français qui est peut-être bon grammaticalement parlant, mais qui n'est pas bon dans la façon de le parler. Et en France, ça peut vraiment porter préjudice. C'est une langue qu'il faut savoir, si vraiment on veut apprendre le français, pas que pour les vacances, mais pour essayer de vivre 1 ou 2 ans en France à un moment, c'est une langue qu'il faut maîtriser avec l'accent aussi. Alors c'est très très difficile, mais je pense que c'est à ce moment-là où les gens sont beaucoup plus ouverts parce qu'ils voient qu'on a fait un vrai effort pour apprendre la langue. Et c'est pareil pour moi pour le russe. Je sais que au bout d'un moment j'aurais besoin de partir en Russie pour faire ça parce que sinon on n'apprend pas un bon russe ou pas un bon français. Et après commencer par la partie qui est chiante, commencer par la grammaire et vraiment y aller à fond parce que si il y a des choses qu'on peut garder trop longtemps qui sont fausses, et ça peut vraiment porter préjudice pour le long terme parce que en France on juge beaucoup sur comment on écrit, comment on parle, etc. Et en fait on peut apprendre un mauvais français, peut-être se débrouiller, mais jamais pouvoir en tout cas travailler en France. Et du coup c'est l'objectif de faire ça. Super, merci beaucoup. Avec plaisir. Bon, il a du vent, mais j'espère que je vais me débrouiller avec le montage. Ça va être parfait. Vous voyez mes amis, qu'est-ce que je fais? C'est mon parapluie. Hop, je finis. В конце нашей встречи с Алексисом я еще пожаловалась ему, что на самом деле мне не дает покоя тот факт, что я не могу улучшить свой английский, потому что, находясь во Франции, я постоянно думаю, что именно этот язык мне нужно просто доточить до совершенства, чтобы чувствовать себя как настоящий француз, чтобы, мне даже, не знаю, не требовалось времени, чтобы модифицировать те или иные фразы. Такая вот у меня мечта. Что Алексис мне сказал, что, это в корне неправильно на самом деле, и находясь во Франции и имея вот такой уже хороший уровень языка, все равно не стоит бояться, что тот или иной язык сможет вытеснить вот твою хорошую базу. Я на самом деле почему этого боялась? Потому что когда я начинала учить французский язык, мой итальянский язык, который был на уровне B2, он почему-то полностью вытеснился, и я начала его забывать. Не знаю, все-таки, наверное, я думаю, это из-за того, что французский был у меня такой, в смысле, прям вообще начальный уровень, и итальянский был, B2, да, но это не C1 и не C2. И все-таки языки были очень похожи между собой, и, наверное, из-за этого у меня произошло такое замещение. При том, что с немецким у меня такого не было. Вот, и думаю я, что, скорее всего, мои вот эти вот причины и мое нежелание улучшать свой английский язык, это просто, опять же, моя лень и какие-то мои отговорки. Было бы желание, мне кажется, а уж как запомнить 2 языка и как один улучшить, не заменяя при этом второй, мозг, наверное, должен найти решение. Поэтому, вдохновившись Алексисом, я сейчас взяла новую чистую черную тетрадку, потому что, знаете, у меня иногда бывает так, что вот ты пытаешься что-то выучить, у тебя это не идет. В моем случае иногда это зависит от того, где ты пишешь, потому что в случае с английским я использовала вот этот блокнот, который мне не очень нравился с самого начала, и как-то не пошло у меня прямо капитально заниматься английским, поэтому я решила поменять то, где я пишу. Сейчас буду брать в руки свой английский.